Сегодня у нас открывается... Что, ребята, как развивается правая рука? Скоростные ритмы. Скоростные То есть, ритмы. когда мы будем правой рукой играть У меня пока что-то ничего не развивается. свои ритмические рисунки. Итак, начнем мы с вами с боя, который называется галоп. Вот так рукой помахал, потом соединил и осела. Как он играет? Для начала, прежде чем переходить к каким-то песням, которые играются на этом бое, нам надо научиться самый верхний бой. Играет он просто 3 удара вниз, вверх, вниз. А вот каким способом двигается рука, сейчас я вам подробно расскажу. Для того, чтобы играть этот ритм, вам нужно вот в таком естественном положении потрясти рукой. Вот, ребят, интересно, кто освоил бой-галоп. Вот ты потряс вот расслабленной рукой, чуть-чуть пальцы поджал. Вот, во-первых, первый вопрос, должен ли быть прогиб в кисти, потому что в академической гитарной, да, исполнительстве в академическом, это считается ошибкой. То есть, если ты вот так вот играешь переборы какие-то, у тебя вот такая каркозюга тут, то это уже ошибка. То есть, бой-галоп тоже можно ведь вот с прямой кистью чесать, а можно вот так вот кисть загнув. То есть вот так можно чесать, по идее, а можно вот так. И надо ли напрягать вообще пальцы? Или они должны быть расслаблены абсолютно? То есть можно вот, например, напрячь. Ну, вот я просто трясу, кисть подогнул, но какое-то напряжение оставляю типа в пальцах. Фиг знает. То есть вот такой нюанс. Или надо прям вот расслабив. Для меня вот прям вопрос, и когда долго играешь бой-галоп, вот, ну, поиграешь, все равно какое-то напряжение прямо вот в кисте появляется. То есть ты как-то начинаешь, ну, что ли, думать о этой кисти, я не знаю. Может, это нейронные связи как раз это новые появляются. В принципе, более-менее что-то получается, но боюсь, что неправильно научусь просто. Потом уже фиг переучишься. Ну, Рома этого не объясняет. Ну, потряс, ладно, подогнул, ладно, это понятно. А вот как должна ли быть вот этот изгиб и должно ли быть какое-то напряжение в руке, Еще непонятно. раз покажу вот так. Вот вы трясете рукой, потряс, как она у вас ага. вот так естественно трясется. И в этот момент, вот как она расслаблена, просто пальцы подожмите. Не до конца зажмите, а вот так, раз, вот до такого состояния. То естественно. Еще у меня такой нюанс, я даже хотел себе купить какая-то как называется, арм-тест какой-то, или как называется штука, короче. Вот сюда она дает типа плавный изгиб вот здесь вот деки. У меня прям рука затекает, то ли я артерию пережимаю, ну тощий, что руку кладешь и прям, ну, поиграешь бой-галоп, прям рука немеет аж. То есть приходится приподнимать ее во время игры, чтобы кровь потекла опять. Формы вот так. И вот в этот момент вы вот так делаете. И вот таким макаром вниз, ногтями, всеми пальцами, вверх большим пальцем и вниз. Опять. Ну, короче, тут нам все понятно Бьете по струнам. в целом. Я не знаю, если мне кто-то ответит на вопросы, я вообще прям рад буду, чтобы я до конца все понимал. Но так можно попробовать. Как у меня получается, по крайней мере, сейчас. Что я еще заметил, ну, по крайней мере, мое наблюдение. Вот ты просто чешешь бой-галоп. Во-первых, бывает, кисть начинает отдаляться от струн, и тогда надо вот прям вот мыслью отправить сигнал, типа вот в руку, чтобы вот маленечко она вот прижималась, чтобы ты вот прям вот чёс сделал. То есть это же называется чёс, бой-галоп, да, какой-то. И вот эту вот мысль я прям чёс отправляю, и что вот рука должна прижиматься. То есть если отдаляется, получается уже фигня какая-то. А если ты вот как-то вот контролишь, поджимаешь,
должно до автоматизма дойти. Вот это мне помогает мысль. И еще помогает. Я тоже вот часто сбивался, даже вот, это еще пока ты не поешь, уже сбивался, сбивки происходят. И мне помогает, типа вот, я пока про боеголов смотрел всякие другие видосы, читал, что маленько кистью можно качать. Например, в песне «Перемены», я так понял, там уже ты кистью маленечко качаешь. И вот этот момент получается. Или второй удар более акцентированный делаешь. То есть, ну, раз ты просто играешь, ну, акцентированный второй удар делаешь, вот в завершении второго круга боя, и тогда тоже как будто тебе легче, как будто ты какой-то ритм ловишь, вот. И вот на аккорде ЕМ. А вот здесь, когда ты начинаешь припев играть, наоборот, хочется, ну, не качание вот это делать, а галимый галоп. А здесь как раз качание. Петь пока вообще очень сложно, не получается нифига. Сейчас попробую один раз. Но это будет попытка номер один, как я смотрел там у ребят. Попытка номер один. Хип-хоп, рэп, читание рэпа, песни «Стук» под боеголовку. Наверное, то же самое. Разочек попробуем, но это вряд ли будет отчетное. Так. Как там? Пальто на гвозде, шаг в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово: прощай. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. Это я сейчас бы вообще... Что это? Это свыше что-то помогло. Вообще кайф. Получилось. Почти не сбился. Охренеть. Ну надо еще быстрее, наверное. Ну я, в принципе, сказал, что мне помогает, да?
Я не думал, что спою сейчас вообще охренеть. Что-то даже смог. Так, что мне помогает в боеголопе? Ну, во-первых, дофига я уже тренирую. Это 3 недели каждый день по часу. Минимум. Кстати, ну, именно сначала надо медленно понять прям вот этот вот момент и расслаблять вот эту руку. То есть потом ты уже просто, можно сказать, махаешь. И потом, когда ты вот это ослабление, просто уже мах поймаешь, не спешить скорость набирать. То есть вот расслабил, просто махи пошли, и вот на этой скорости отрабатываешь. Может, мне еще помогло то, что я говорю, я учу, ну, я в предыдущем, наверное, каком-то видео рассказывал, что пытаюсь сыграть «Спокойную ночь», ну, в интересном варианте таком. К сожалению, у меня дека не позволяет конечное соло сыграть вот здесь с понижением тона. Но все равно тоже интересно, что вот этот именно момент. То есть, ну, все равно там боеголовый этот кусочек. О, господи, получилось. Я думаю, я раз 500 буду записывать. Ну, в общем, вот. Для первой попытки, думаю, неплохо. Может, потом еще перезапишу, когда потренирую еще руку. Струны пора поменять. По-моему, ну, звучание уже совсем какое-то нету этого сустейна. Глухие стали струны, старые уже совсем зачуханные. Как вам? Понравилось, не понравилось? Как считаете? Получается, не получается? Интересно мнение со стороны. Всем успехов творческих. Ну что, идем дальше. Дальше у нас эти идут рифмы. Как они? Регги. Там, по-моему, я подсмотрел уже. Кстати, в «Спокойной ночи» и регги тоже. И меня вот что прикалывает, что ну, ты хочешь сыграть на более высоком уровне какую-то песню и понимаешь, что все уроки, которые вот Рома дал, все в одной песне у тебя есть. То есть там во втором куплете, да, «Спокойной ночи». Как она? Тоже, по сути, вот это ритмы регги. И под это тоже надо там петь третий куплет. Ну, чтобы прикольно песню сыграть, не на обычных там аккордах открытых. Так что вот, вообще кайфую, очень нравится. Ну, вот, когда именно ты осваиваешься, и это потом применяешь, и просто уже осознаешь, что ты, в принципе, на другом уровне уже игры находишься. Вот это прям кайфово. Всем успехов, кто идет по урокам, всем терпения, усидчивости, все получится, ребята. Если я, так сказать, рукожоп, смог что-то освоить, то вы точно сможете, особенно молодые. Все, всем пока.